Спасибо. Начинается второе отделение, вот, так что прошу всех занять свои места. Вот. Сейчас, значит, сейчас выйдет моя команда, поэтому все, приготовились, а я займу свое место в зале. Спасибо. Отказаться, но
если б только знал наш восхищенный зал, как надоел нам фирменный оброк. Условная музыкальная часть.
экспромт, извините, поэтому, как говорится, с листа. Себя самих не напрягая и не ища особых слов, кого-то с чем-то поздравляя, мы непременно изрекаем вот эту мантру: «Будь здоров». И как бы фраза ни постыла, но все-таки с течением дней значение данного посыла весомее все и все ценней. То, что слова материальны, все знают испокон веков. А значит, Игорь, хоть банально, но, безусловно, будь здоров. Что касается музыкальной части, не буду лукавить, что я что-то специальное сочинил в день рождения Игоря. Все получилось гораздо проще, само собой. Небеса пришли на помощь. В начале года написалась песенка, которая по своим параметрам, как влитая, подходит к сегодняшнему мероприятию. Называется она «Песенка о зрелом возрасте». И весь зал заулыбался. И вам тоже, дорогие. Так что слушайте внимательно. Гитара есть? Нету. А кто у нас на пульте? А гитара-то дайте. Есть гитара? Еще поиграть? А? Поиграйте еще? Нет, нету так. Так ты звукорежиссера нет, я так понимаю. Слышно все. Да нет, не слышно, не видно. Может, другую гитару? Да слышно. Вот этот попробуй, да. Я его выкликал. Леня, тут ничего нажать не надо? Нет. Гитара не работает. Есть? Нету, значит, будем работать в боевом. Нет гитары. Другую гитару. Нет, стало хуже. А? Хуже стало. Верните штекер назад. Тогда уберем. А лампа появилась. Работаем по старинке. Песенка о зрелом возрасте. Я слышу чей-то возглас: вот и юность — это круто. Но зрелость тоже, кстати, земная полоса. Прекрасен этот возраст, пусть даже и на утро. На то, чтоб встать с кровати, ты тратишь полчаса. И никаких вопросов, все чудно, все пучком. Когда бы без хондрозов крутился бы волчком. Теперь мы тихоходы, все планово, не вдруг. Какие наши годы, такие, милый друг. Идти в герои поздно, в означенные лета. Но небу благодарствуй, что все же на ходу. Прекрасен этот возраст, особо боль при этом. Ты платишь за лекарства не так, как за еду. И нет по жизни драмы, проблем галимых нуль. Когда б не килограммы таблеток да пилюль. Теперь чуть что и кашель, и в сердце разнобой. Какие годы наши, такие, милый мой. Пусть мне хоть коза ностра ножом щекочет в глотке, я буду неизменно всем говорить подряд. Прекрасен этот возраст, особо если тетки и девки вожделенно во след тебе глядят. Давайте без поклёпа, еще мы ого-го. Ну, правда, в плане трёпа не более того. Былые секс-походы, мираж на мираже. Какие наши годы, такие вот уже. Печально жизни проза, и зеркала под люки напоминают, скалясь, что ты давно не юн. Но забываешь возраст, беря гитару в руки,
и в звуках растворяясь, шести гитарных струн, и никаких вопросов, все чудно, ёшкин год, когда сладкоголоса гитара запоет, даря душе свободу и бодрость весам, какие твои годы, решай, приятель, сам. Может, успеешь за счастьем в трамвай.